Такой проект дома вы точно нигде не увидите. Встречайте дом «Мост над ручьем» от аргентинского архитектора Армандо Рейти и его жены, который они построили аж в 1943 году. Дом держится на двух железобетонных опорах, создавая эффект парения над ручьем. Дом ждала не самая простая судьба. После смерти архитектора он долгое время оставался заброшенным, без реставрационных работ. Из-за этого деревянные и бетонные элементы начали разрушаться под воздействием времени и влажного климата, а вандалисты украли последние элементы интерьера. Сейчас дом поддерживается государством и архитектурными энтузиастами.